Добрый вечер, мои любимые. Добрый, прекрасный, дивноморский вечер. Привет-привет. Ну что, как всегда, Юлька идет за водой или по воду, а мы с Хорой идем гулять на речку. Намылись, наубирались, теперь идем отдыхать. Какие запахи, какое небушко, какая красота. Привет, мои любимые, добрый, прекрасный вечер. Смотрите, как там все фонариками украсили. И Хорочка идет с Юлей. Везде такие деревца. Вообще класс. Татьяна. Отель. Номера. Вообще, такие цвета, обалденные фотки получились бы. Работали у меня целый день восточные мужчины. Один, как я уже рассказывала, чистил крышу от листьев, все водостоки. Потом машинку подключал, потом дверь делал. Вот. А второй шпатлевал, я ему показала то, что он не доделал. Вот, и все бегают у меня, спрашивают, что тут делать, что тут делать. Как будто я маляр, штукатур, а не они. По идее, они сами должны знать свою работу. Я им показала, что нужно заделать. Они у меня спрашивают, как? Как вот это сделать? Там дырка большая, глубокая. Надо много шпатлевки. Вот так вот. Ну и я начинаю включать свой ум и рассказывать им, как нужно эту дырку свернуть, картонку туда вовнутрь или пакет, чтобы заполнить пустоты и чтобы не тратить лишнюю шпатлевку. А, тут вообще ничего не видно. Мы идем к бревнышку. Не знаю, там вообще вам видно хоть меня. Давайте хоть вам светит, покажу немножко. А, лягушки квакают. Квакуны. А там речка, матушка. Видите, ничего не видно. Комната. Друг молодежи. Правда, тут и ежики бегают. И лягушек целая уйма. Пришли мы к нашему бревнышку. Будем сейчас с Хорочкой тут сидеть. А Юля пойдет за водой или по воду. Пришли мои красоточки. Остались мы с Хорой. Сидим, ждем, слушаем лягушек. Темно, плохо видно. Вот она сидит, Хорочка ждет, куда Юля пошла. Юля пошла туда по тропинке и по воду. А я сижу вся в этих звуках, в запахах. Ждать, Хора, ждать. Ждать, солнышко. Сейчас Юля придет. Сейчас, не волнуйся. Я же с тобой. Тебе нечего бояться. И запах моря, и рыбки соленой, вяленой, сушеной. Такие запахи. И цветов, и каких-то, не знаю, деревьев.
сидит, хорочка ждет. Ну и я тоже. Меня, наверное, точно не видно, потому что очень темно. Всем волшебного вечера, мои любимые. Пока-пока. Очень люблю вас. И хорочка вас тоже любит. Пока.